канале? И Николь. Куда мы сегодня пошли? В садик. У нас сегодня Daffodil Day. В честь того, что люди поддерживают тех людей, которые болеют раком. То есть у них проходят какие-то благотворительные акции, которые идут в пользу болеющих раком. Так что сегодня мини-ярмарка в нашем садике. Мы пойдем посмотрим, что же есть. Настоящий гвоздик она видела, видишь? Да, правильно. Ну, у нас там стройка. Какая пальмочка, смотри. Ну, Крохотуля еще. сейчас на ярмарку сходим, потом пойдем гулять. На пляж сходим. На пляж. Сегодня тепло. Хоть и пасмурно, да? Садик твой, шарики там. Там надули сегодня. Желтенькие. В честь поддержки. Ты хочешь выйти? Покажем садик. Сейчас очень хорошо видно вот шарики, которые сегодня учителя дули целый день. Ну, а это наш садик. Детки у нас в садике учатся играть с настоящими, с настоящей посудкой, то есть мы уже учимся обращаться с настоящим стеклом и со всем вот фарфором с тоненьким. Это такую вот поделку Никочка сделала к сегодняшнему дню в честь поддержки деток. Ника, покажи, что ты сегодня купила на ярмарке. Мы купили сегодня такие бусы и такие вот керамические поделочки. Детки сами разукрашивали. Это то, что делают наши детки в садике, пока мама отдыхает или на работе. А теперь пойдем на пиццу. Да, и сейчас пойдем на пиццу. Висюльки прикольно они делают, да? Смотри, с фотографиями. Они с фотографиями, да. Это маме Подарили? да. Потому что они яркие, красивые. Вот такой, ну это прихожая в детский садик, вот такая вот песочница, это вот зимой поставили. Да, могли, когда дожди, вот, можно поиграть. Будь здорова, солнышко. Пойдем на пиццу. Конечно, пойдем, сейчас пойдем. И вот наша Ника. Деткам делают фото, чем детки занимаются в садике. Да, Ника там, да? Фея Николь. Вот. Конечно, это ты там. Опыты ставишь. Ну что, дальше пойдем, девочки, путешествовать. Ника садится в свое авто. И прячет. Ну правильно. Ника, дай маме, мама в сумку положит. А может пока Мы приехали в Сен-Хеленс. Идем на пиццу. Ника, С Никой на пиццу? на пиццу. Ника, на пиццу идем? Пойдем, Ника укутана у нас в платок. Ника, покажись. О, Марфушка приехала на пиццу. Бегут. Бегут на пиццу погреться. Ну что, мы пришли с Калини в итальянский ресторанчик местный. И кастая. И сейчас будем делать заказ, да? Ника захотела пиццу
Поэтому мы приехали на пиццу, да, Ника? Погода такая хорошая. Под крышей, да? под Хорошая. Вон там видно. Ну, мы, в общем-то, почти что, да, у самого берега сидим. Видно море, залив. За стеклышком нашим бушует шторм, а мы будем заказывать пиццу. Да, Ника? И сок Ники. Ника будет сок, а мы с мамой будем что? Кофе. Кофе. Конечно. Кофе. И кто у нас будет принимать? А что пищишь опять? Холодная. Холодная, боже ж ты мой, Холодная. холодная. Сиротинушка почти. Ты ждешь пиццу? Вот так? Наш день, да, сегодня заканчивается. Никочка сейчас хорошо поела. И мы поедем домой, да, Никочка? Мама на работу, а ты домой. Скажи всем пока. Всем пока. Если Это вам- мой работа. Нет, если вам понравилось Никочкино видео, ставьте лайки. Работу. И подписывайтесь на наш канал. Я Николь. Всем пока. Пока-пока. Ника, скажи всем пока-пока.